немножко зеркало. Что тебе сейчас будет? Ну что, пришли бы маму, короче, и поеду. Ну, блин, лишь бы только оплатили, а то знаешь, как говорится, у нас сейчас такое время. Все платят Сами. сами, да. Все платят сами. Да. Да, печально, конечно. Я думаю, что завтра приходят. Хотели сегодня, там один чувак кто-то был. Перепускали, что перепускали на кого. Да не, вот дырочки Я есть. вижу один. Ну там эта херня, это что это? такой парусница, это так да. вот как пинки вытянул. Тут, конечно, надо что-то серьезнее было мудрить. Да. Однако.